что мы знаем о войне? Немного. По рассказам бабушек и мам, знаем, что надежда и тревога об руку ходили по домам. Слухи зависали, как знамена. Дымом застилался горизонт. Многоверстный и многоименный жаждал крови ненасытный фронт. А из тыла, за волной волна, шла латать верховные промашки, всасывала мальчика война и выплевывала мертвые бумажки. Каждый шаг к победе и в беде сводки измеряли расстоянием. Даже самый распобедный день был кому-то вечным расставанием. Годы, возвращающие экран, очевидцев честные романы, навсегда останутся обманом. Ссадины не заменяют ран. Только изредка, за толщи дней, вдруг сплеснет сирены голос лютый, замирая криками детей, и застынет сердце на минуту.